И вот вторая по держалке на проволоке. Видите, здесь не веревка, а проволока. Это я ветки подвязывал, чтобы на крыше не лежали они. Да и не бились. И она вот тоже вросла. Здесь утолщение. Как бы мешает. По коже идет сок, наверное. И это проволока. То есть ветка дает утолщение в этом месте. Да и вторая тоже маленькая. А там я все не вытащил. Остались куски веревки, прямо вросли в дерево. В кожу дерева. Но Бог чудесный.